Символ перемен и заботы о здоровье. Новое здание Сунжинской поликлиники на финишной прямой. В четырехэтажном медицинском комплексе общей площадью свыше 7000 квадратных метров проведены все коммуникации, завершены работы по отделке. На сегодняшний день активно ведется установка медицинского оборудования. Уже видны очертания будущих кабинетов, оснащенных по последнему слову техники. В новом корпусе будет отделение женской консультации, травматологическое, рентгенодиагностическое, хирургическое и другие отделения. Кроме того, предусмотрено размещение лаборатории срочных анализов, клинико-диагностической лаборатории, кабинетов колоноскопии и гастроскопии. Старый корпус поликлиники был построен в 2015 году. На состояние здания и условия врачи не жалуются. Просто тесно. Если старый корпус рассчитан на 200 посещений в смену, то в новом будет возможность принять до 300 пациентов. Конечно, мы очень рады открытию новой поликлиники в связи с тем, что наша поликлиника, несмотря на то, что она относительно новая, нам не хватало площадей, мы работали в стесненных условиях. Некоторые врачи у нас в кабинете вели одновременный прием, по 2 врача в кабинете. Сейчас наши условия улучшатся, мы более качественно сможем соблюдать разделение потоков. У нас будут отдельные входы для здоровых пациентов, для пациентов с инфекционными заболеваниями. Объект относится к числу долгостроев, возводится с 2018 года. Более ярко почувствуют разницу врачи детской поликлиники, которые тоже должны перебраться в новый корпус. Их здание функционирует еще с прошлого века. Оснащение здесь качественное, но пространство очень узкое. Да и работать в свежем здании будет гораздо приятнее. Наша поликлиника рассчитана на 150 посещений в смену. Иногда бывает, что детей бывает даже больше, которые обращаются за нашей помощью. Так как поликлиника не очень большая, это немножко бывает проблемно для работы врачей, размещения врачей, потому что в одном кабинете у нас принимают порой по 2-3 врача. Также не получается разделить потоки для детей. Сегодня очередь, потому что у нас коридоры узкие, у нас кабинеты находятся рядом, и, к сожалению, поэтому создают небольшие очереди. Так я так думаю, что все-таки эта проблема будет в скором времени решена. Строительство нового здания поликлиники стало возможным благодаря реализации федеральной целевой программы повышения устойчивости жилых домов, основных объектов и систем жизнеобеспечения в сейсмических районах России. А его дооснащение необходимой техникой будет проведено в рамках нацпроекта здравоохранения. За работами следил глава республики Махмуд Али Калиматов. Глава республики Ингушетия сам лично выезжал, проверял строящиеся здания, где-то делал свои замечания по поводу улучшения качества работ. Сейчас они близятся к завершению или почти завершены уже, и будет введение в эксплуатацию. Новое медицинское учреждение откроет свои двери для жителей Сунжи уже в ближайшее время. Врачи уверены, оно улучшит качество жизни сунжинцев. Хадиджа Ивлоева, Мухаммад Яндиев, Магаз 24.